старик. Твой час пробил. Держите его на мушке. Даже если дернется хоть мельком, открывайте огонь. О, и избегайте брать символ, это мелкая уловка. Там броня сильнее всего. Цельтесь по слабым точкам на плечах, затем координируйте огонь в точках крепления пластин. Please! Ты что-то сказал? Leave him out of this. Всегда защищаешь слабых. Очень похоже на тебя. Предсказуем. Поэтому мы победим. Мы знаем каждый твой шаг, мы знаем, как ты думаешь! Do you know what I'm thinking right now? Конечно. Ты думаешь, что, черт возьми, это такое? No. I'm just trying to decide which one of you I'm going to take out first. Просто, чтоб ты понимал, я клянусь, что убью тебя. Но сперва ты будешь страдать. Цель у нас. Скажи, я с этим покончу. Готэм будет наш. Ты не понимаешь, с ним не будет вторых шансов. Не-не-не, ты никуда не денешься, старик. Тройное титановое броневое покрытие. Класс, если только не знаешь, куда именно стрелять. Неплохо, темный рыцарь. Даже лучше, чем я помню. Теперь будет еще приятнее, когда я убью тебя. О, и не бойся за Барбару. Ей со мной будет лучше. Бэтмен в комнате управления. Покажите ему, каково это связываться с моим городом. Отставить, лейтенант, он мой. Усилить защиту и перекрыть все выходы. Сэр, площадка отцеплена. Пока мы правим небом, у него шансов нет. Good. Are we still on schedule? Мы на финальной фазе. Your patience will be rewarded soon. Who are you? Рано, темный рыцарь. Хотел заявиться в черном, но решил... Ах, ты будешь завидовать. Ты не думал, что я ушел? Нет, ты не настолько глуп. Сбивают с ног, а ты поднимаешься. А? Я учился у старого друга. Выхода нет? Я загнал тебя в угол. Превзошел всех других. Все эти годы, все твои враги. Но никто из них не понимает тебя, как я. Думаешь, Крейн нашел Оракула сам? Я рассказал ему о Барбаре. Я! Я уже говорил, что все о тебе знаю. Но не бойся, Брюс. Некоторые секреты я храню при себе. Повернись ко мне. Who are you? Ты понятия не имеешь. Так ведь, Брюс. Джейсон. But you're dead. Ты ничтожен, Бэтмен. Как против этой армии, так и против меня.
Тебе конец, равно как и Готэму. Ничтожный удел, Бэтмен. Я ожидал от тебя большего. Вот и конец, герой. Прощай. Ты стар, предсказуем и беспомощен. Взгляни на меня, пока не умер. Взгляни на меня. Ты подвел Оракула, Бэтмен, и она об этом узнает. Проигрыш — это все, что тебе сулит против моих людей. Айви не стоило доверять тебе. Теперь небеса мои.